Всем привет! Мы с Егоркой сегодня приехали на рыбалку. Вот Егоркина собачка, друг. Неизвестно сейчас можно или нельзя ловить. Наверное, нельзя, но мы решили все-таки выехать на воздух, потому что дома сидеть, погода хорошая, очень тяжело. Сейчас собираем спиннинги и идем на рыбку. Так что может что-то и поймаем. Такие дела. Так, мы уже на воде с Егором. Ну тут ветер такой, боюсь, что ловить нам будет крайне сложно. Потому что при ветре очень плохо забрасывать, особенно против ветра, приманки. И вот очень обмелела вода. Смотрите, вот раз, два, три, где-то 3-3,5 метра отошла вода от берега. Вот так вот обмелела. Вода прозрачная довольно. Пока малька не видно здесь. Посмотрим. Может что-то и клюнет. Попробую сегодня жерешка половить. Взял джавастики. Побросаю, посмотрю как. Возможно, что в такой ветер большие сомнения есть. Вот. Вертолета там тоже не видно. Вот. И рыбаков, кстати, 0. Смотри, Егор. Ага. Вообще рыбаков нет. Что скажешь на это? Что у нас есть шанс поймать что-то или вряд ли? На 50 на 50. 50 не поймаем, 50 поймаем. Ага. Как по-английски вот этот спорт называется, что мы хотим сейчас? Fishing. Правильно, молодец. Do you like fishing? Yes. Yes, I do. Молодец. Умничка. Вон с нами парень шел вот тот. Я вижу, он уже стоит вот там, готовится ловить, мне кажется. Далековато, плохо видно мне. Даже не знаю, что он там. Ну, наверное, вот это он шел впереди нас со спиннингом. Там, скорее всего, он будет там ловить. Ну что, у тебя клюет что-то? Или ты не забросил? Я забросил. Аккуратнее, ты что? Не задел меня. Вон туда я могу. Надо подальше искать. Вот ты крючком закинешь, так что. Лучше кидаем попасть на землю, Стив, и потом ступень. О, поймал, молодец. Стой, сейчас тебя сфоткаю. Отлично, давай на берег его, а то сорвется. Егор, на берег. Где? Отлично, большой такой окунь. Егорка наконец-то словил своего первого рыбку. Это уже вторая. Вторую, да, словил? Ну давай, поднимай, показывай, что там у тебя. Я помню, как ты поранился. Рыбой? Ну да, она подскочила. Можешь убрать вот эту? Что именно? Крючок. Подними вверх, чтобы показать рыбку. Опусти ее и подкрути. Поднимай. Вот у Егорки рыбка. Ну ничего, такого кунька приличного поймал он. Грамм на 300, наверное. Сейчас мы его отпустим, да, Егорка? Первая такая удача сегодня. Ну что, хороший поймали, показывай. Покажи, Егорка, как он выглядит. Ой, какой огромный. Это окунь, видишь, полосатый? Да. Давай его отпустим. Пускай плывет. Позовет маму, да, свою, или папу, Бросать? или бабушку. Чуть дальше зайди, ты же в сапожках. И так аккуратно положи его. Будет пусть. Ну, сейчас должен отойти, по идее.
Долго на воздухе, он же недолго был. А я не заснял. Пошел, да, чухался и Да. занырнул, да, Егорка? Ну все, сейчас позовет, сейчас огромного позовет. Но тебе уже интересно ловить стало? О, отлично. Продолжаем наш ловлю. Ничего не поймаем. Поймать. Ну от. Так я стояв на цьому місці годині 2. Вот здесь именно? Ні, там. Кидав, потім він приїхав, я перейшов, там ще одне непогане місце, ще є. Туди, Вот да. там же, да? Да, трохи далі. Яма? Ні, там ракушняк. Ракушняк. Яма там знаєте де є? Туда дальше, где ответвление канала. Оцей же ж пляжик тільки сюди до нас ближче, напроти білий домик. Да. І от під тим білим домиком, ну, будка охоронця. А, с той стороны, где вот эта база элитная, да? Абсолютно, да. І от з цієї сторони, ой, хочу тут покидати трошки У ближче. меня вот там вот как-то этот 3 поклевки, короче, было. Отут Ну, вот там вот дальше, вот где вот выше такой уже нету камыша, такой островок. Вот там было 3 поклевки на силиконку. Да. Тоже, наверное, мелкий окунь щипал. ну, я от тут взяв судака грам. А ты что, устал уже? Надо с заката ждать солнца, тогда начнется рыбалка. Ну давай. Только не так мотай, как ты мотаешь, а мотай ступенькой, лесенкой вернее. Ты включил камеру. Я знаю. Зачем? Просто, чтобы контент был какой-то. Надо ж сделать, смонтировать видео будет. Вон там вот рыбаки ловят, может кто-то сейчас поймает что-то. Как раз заснимем. Не видел где? Тебе послышалось. Показалось такой кляп только что-то. Что за звук? Что-то такое. Там машины есть. Какая-то со сломанным глушителем. Сейчас время жереха. Товарищ поймал на озере Иорданском на 400 жереха. Ого, И икрой меня угостил. Вкусная такая. серйозно. Желтоватая такая икра у него. Бело-желтая. У мене товариш шикарно робить солону рибу. А, это то. Ну, он говорит, что... Ну, он жарил. О, видали? Это ваша, да, сработало, нет? Он полискануло. Пап, И неплохо такой выход был. Видишь, сейчас вечереет, сейчас будет активность рыбы, где-то с часик, минут 40. Ну, сейчас воды нету, сейчас отошла вода, видно. Мелко стало. На вечір повинні ще дати воду. Ну, вот сидим, ждем. Да, Егорка? да. Сейчас 40 минут ждать. Да, 40 или час. Должны дать воду, толкнуть. Ух, ничего себе как. Сразу две там. Ага. Активность началась. Ну, вже їх такі не дуже. Да, маленький. Ну, видно, что петли такие рисует. Он же ж так сделает хвостом, раз, приглушит малька и лопает его. Ты ж не жерех, Егор, что ты лупишь-то? Кончиком забрасывай. Не, я просто хотела это. Він гарно забрати, я подивився так професіонально. Оп, Так он не первый год ловит уже. молодець. Все, ребята, закончилась рыбалка у нас. Собрали удочки. Поклевок не было. Ничего не поймали, соответственно.
Но у Егора сегодня был хороший такой Ну еще там маленькая такая улов. Может, в следующий раз нам повезет побольше, да, Егорка? Да. Прощай, речка. Дай нам в следующий раз хорошую рыбу. Все, Кадром пока. поймали вот такую рыбку маленькую. То есть я поймал. Так фотка есть, я вставлю. Да, Егорчик еще одну малюсенькую поймал. Меньше, чем его приманка. Да, Егорка? Вот так вот. Просторы Украины. Вот они. Рыбацкие, охотничьи угодья. Сюда и на машине не заедешь. Понастроили дач. Невозможно подъехать. Приходится метров 100 пешком идти. Все, ребята, пока. Подписывайтесь, ставьте лайки для Егоркиного улова. Будем для вас ловить еще больше и снимать.